Всем уже доброго утра. Дорогие друзья, я не собрала алтарь. Видео про алтарь загрузится позже. Пока я с телефона сниму, поскольку я сегодня решила очень много что подарить вам. Вот дарю, собственно говоря. У нас у всех бывают моменты, когда нам нужна защита, когда нам нужна помощь, когда нам нужна сила, подпитка, когда нам нужна поддержка невидимых сил. Поскольку мы по жизни одиночки, даже если у нас есть друзья, близкие, мы стараемся их не тревожить своими проблемами, мы очень сильные личности. Мы проходим все одни. В любом случае, время от времени нужно обновлять себя, успокоить, привести в порядок, в норму и получить определенную силу и защиту. У каждой ведьмы есть за спиной огромная сила и защита, о которой она сама даже, может, не подозревает, или со временем учится работать с этой силой. В данный момент я дарю практикам ритуал защиты армии мертвецов. Подумайте хорошо, прежде чем это провести. Потому что если вы это проведете, то учтите, что в вашем доме могут иногда происходить какие-то шумы, какие-то движения, поскольку вы вызываете мертвых. Вы открываете порталы. Неважно, когда вы вызываете. Ночью, днем, утром они придут. Они придут, станут за вашей спиной, будут вас защищать и биться за вас до того момента, пока не почувствуете, что вы уже вне опасности. Если вас преследуют, если над вами нависла какая-то опасность, если вы чувствуете себя уязвимой, если вам делают больно, если вам морально и душевно причиняет боль, без разницы. Вызывая эту армию, учтите, что вы вызываете огромную силу. Работать с этой силой надо следующим образом. Просто призвать на помощь. Даже если вы просто скажете: ой, лишь бы этот человек прошел мимо, чтобы он не подошел, он пройдет мимо и не подойдет. Потому что невидимая огромная армия мертвых духов будет вас сопровождать. Неизвестно, сколько их будет. Много тысяч или много миллионов. Смотря насколько ваш род сильный. Потому что здесь вызываются не только духи рода, здесь вызывается целая армия мертвых, которая вам предоставляется силами в помощь. Учтите это. Поэтому вы открываете порталы. Если этот заговор произносить на кладбище, то эффект будет намного сильнее. Потому что на кладбище вы пробудите мертвую силу и заберете с собой. Но учтите одну вещь. Проводя такие ритуалы, вы можете рисковать тем, что люди, которые вам дороги, даже близки, обидев вас, получат очень страшные наказания, вплоть до смерти. Это тоже возможно. Итак, я считаю, что практики это знают сами. Не практикам, нечего сюда лезть. Практики сами должны знать, как работать с силой мертвых. Я вам дарю уникальный ритуал, который вы нигде не найдете, естественно, как и все мои работы. Поскольку это защита, это очень сильная защита для вас. Мы говорим, защита, какие-то там псалмы, молитвы, я вас умоляю. Вот защита, силы. Силы, которые рядом с нами, которых мы призываем все время, напоминая о себе, служа им верой и правдой. Они и есть наша защита. Почему наказываются люди, которые нам грубят, нам делают больно? Неважно, даже если мы их не видим, да, через сайты. Потому что для мертвых нет пространства, для демонов нету времени и пространства. Они находят любого человека на любой точке планеты. Итак, этот заговор можно произносить либо на кладбище, либо дома, вызывая целую армию мертвых. Когда ваши испытания прекратятся, они сами уйдут, их никуда отправлять не нужно. Но каждый раз, когда вы чувствуете их защиту, когда вы чувствуете, что мертвые приходят вам на помощь в трудную минуту, налейте дома водку, оставьте им. Можете окуривать благовоние, благодарить своими словами. Силу они у вас не заберут, энергию тоже не заберут. Они приходят к вам на помощь. Потому что чем
более опытный вы как практик, тем лучше, легче вам работать с мертвым миром. Тем спокойнее вы к этому относитесь, потому что вы уже мастера, вы знаете, как это сделать, чтобы не навредить себе, а наоборот получить пользу. Итак, призываем армию мертвых. Начнем. Достаточно один раз. Лучше волосы распускать в это время и не носить никакие украшения. Призыв свой направляю во тьму. Открываю порталы, вызываю сюда силу мертвых для помощи мне. Восстаньте, встаньте вокруг меня, мои бабушки и прабабушки, деды и прадеды, духи родные и духи любимые, духи любящие меня, духи меня защищающие. Созываю вас в круг. Кольцом защитным вокруг меня встаньте, кольцом неприступным. Встань, мертвая армия, за моей спиной. Защитная невидимая стена, тьма тьмучая, сила могучая, духи всесильные, невидимые для глаз, но силой крещенные, армия мертвых за моей спиной. О, сила мертвых, защити, не дай погибнуть продолжителю рода. Мертвая армия, моя защита, я главнокомандующий. Моя армия велика и неприступна. От любого меня защитит. По первому зову бросится в бой за меня. Нет надежнее этой стражи. От кого попрошу оградить и спасти, спасет. За моей спиной армия мертвецов. За меня будет биться. Я под защитой той армии. Да будет так. Итак, как работать с этой силой, я вас научила. Эта защита вам пригодится всегда, когда у вас будут определенные проблемы, когда их нужно решить мгновенно, когда вам нужна сиюминутная защита, и вообще, когда вы попадаете в какие-то трудные ситуации в жизни, либо утекает сила, либо болеете, либо устаете. Много различных моментов, когда нам нужна очень сильная поддержка, сила, определенных сил. Нам с мертвыми иногда теплее, чем с живыми. Так что это нормально. Всем удачи!